Привет из мира VR, с вами Мрова, и сегодня я покажу мод собственной разработки и инструкцию по его установке. Этот мод сделан модом для другого мода, добавляющую поддержку отслеживания рук, но, к сожалению, упускающий целый ряд интересных возможностей. Например, в оригинальном моде Submerged VR нет поддержки полного тела, а если попытаться включить, то можно будет наблюдать вот такие культяпки. И нет никакого плавания. Можно плавать только джойстиком, не руками. Никак, можно, конечно, эмулировать то, что ты плаваешь, но это будет выглядеть не очень естественно и глупо. Если взять глайдер, то двигаться ты будешь не туда, куда смотрит глайдер, а куда ты смотришь. И это странно, ведь можно направить глайдер в противоположную сторону, но тем не менее двигаться вперед, там влево или вправо. Сверху всегда находится индикатор глубины. Его, конечно, можно отключить касанием на руку, но это не всегда удобно и не всегда получается. Управление техникой в оригинальном моде сделано через джойстик. Никак нельзя схватить руль, можно двигаться только джойстиком, поворачиваться и двигаться. А руль — это просто прозрачное нечто, с которым нельзя взаимодействовать. Информация постоянно перед экраном, и под определенным углом оно перекрывает руль, и это выглядит странновато. Я в своем моде попытался это исправить, добавив поддержку всего тела, рук, туловища, ног, все это анимировано и работает. Также я добавил возможность плавания руками. Можно плыть как одной рукой, так и двумя сразу. Реализуется это касанием на кнопки B и Y на контроллерах, соответственно. Позволяет грести руками, направляя тело туда, куда ты гребешь. И это очень большой плюс добавляет к погружению. Плавание двумя руками реализовано по-лягушачьи, то есть если двигать руки сначала вместе, а потом от себя, то получается делать более быстрый рывок. Кроме плавания, обновлены некоторые интерфейсы, например, как индикатор глубины. Он теперь находится не постоянно по центру и мешает обзору, а на руке, и можно на него смотреть только когда в этом есть необходимость. Также можно ловить рыб зажатием кнопки А. Если я ее зажму, то моя рука как бы переходит в режим ловли, и рыбу можно поймать рукой. Иди сюда, рыбка. Оп! Это работает только если коснуться рукой впритык к рыбе. Также этой же рукой, этой кнопкой, можно ломать и камни. Вот хороший подопытный. Можно долбить рукой, главное попадать в камень. И тут же его собирать. Также обновлено взаимодействие с глайдером. Его теперь можно хватать двумя руками, что опять же добавляет погружению. А еще при движении глайдером идет направление движения туда, куда смотрит глайдер. Таким образом можно быстро всплывать или наоборот заныривать. Также изменено управление на технике. Например, теперь можно сесть на мотылек и рулить рулем руками. Можно взять одной рукой или двумя. Поворотом влево я поворачиваю мотылек налево, поворотом направо. А если я отведу руль от себя, то мотылек направится вниз. Если подниму на себя, он поднимется вверх. Плыть можно нажатием на правой руке на триггер, что избавляет от необходимости нажимать на джойстик. А на левой руке тот же самый триггер делает как бы ход назад. Такое управление позволяет лучше прочувствовать нахождение в мотыльке, как будто бы ты действительно управляешь этим рулем. К такому управлению, конечно, нужно будет привыкнуть, потому что довольно необычно рулить руками и особенно двигаться как бы вверх для поворота наверх и от себя руль для поворота вниз. К этому надо привыкать. Ау, я до сих пор еще не привык. Также я обновил интерфейсы на мотыльке. Теперь они могут находиться на руле. И мне кажется, это более удобно, ведь меньше загорожен экран, ничего не мешает ни наверху, ни сбоку. Эта возможность, конечно, переключается в настройках, и можно сменить назначение этих интерфейсов на разные руки. Например, сделать глубину на левой руке, так же как и с персонажем, а информацию о статусе техники на правой руке. И смотреть на эти показатели только по необходимости. Сбил рыбу, посмотрел прочность. Управлять мотыльком можно все так же при помощи джойстиков, если это кому-то удобнее. Двигаться, поворачиваться, и все эти функции можно отключать и включать в настройках, если это кому-то не нравится. Также изменено управление и для краба. Если в него сейчас сесть, то управление будет разделено на два рычага.
Левый рычаг отвечает за движение. Можно его двигать налево, можно его двигать направо. К сожалению, рычаги не анимированы так же, как анимирован руль, потому что в стандартных анимациях такого нет, и, возможно, я потом это добавлю. Но суть в том, что, двигая рукой вперед, я двигаю краба вперед. Правый рычаг отвечает за поворот, то есть, двигая правый рычаг налево, я поворачиваю краба налево, двигая направо, поворачиваю направо. Чтобы взлететь, нужно левый рычаг начать поднимать вверх. Тогда краб начинает двигаться. Интерфейсы на крабе можно также отображать на руке или отображать на рычагах. Если вернуть параметр на руле, тогда глубина будет отображаться на левом рычаге, а статус на правом. К управлению краба, конечно, нужно еще больше привыкать, это уж совсем необычно двигаться и поворачивать рычагами. Циклоп прямо надо мной, попробую сейчас подняться на него, двигаясь рычагами. Оп, получилось. Добро пожаловать на борт, капитан. На циклопе также управление работает через руль. Для управления рулем нужно встать за штурвал, включить двигатель, и появляется возможность двигать руль. Налево, чтобы циклоп двигался налево, и направо, чтобы циклоп двигался направо. Также можно руль потянуть на себя, тогда циклоп будет двигаться вверх, или тянуть его от себя, тогда циклоп начнет двигаться вниз. Чтобы двигаться вперед-назад, опять же нужно использовать триггеры, тогда идет как бы движение вперед. Или тормоз на левой руке для движения назад. Ну и в целом все пока по функционалу. Многие вещи еще предстоит доработать, но самое главное, что можно плавать руками, это самое приятное в этом моде, самое комфортное. И хочется сказать спасибо моим топовым спонсорам. ИО, что поддерживает меня на ютубе, и Бэдлаку, и Михаилу Подольскому, что поддерживают меня на бусте. Узнать способ поддержки можно по QR-коду или по ссылке в описании. Там же можно скачать актуальную версию мода. А теперь перейдем к установке. Для начала нужно открыть папку с локальными файлами через просмотр локальных файлов. Засунуть сюда BPNX, это расширятор, позволяющий запускать моды для Subnautica. Перекинуть просто в папку с игрой. Затем, скачав Submerged VR, перекинуть также все файлы в папку с игрой. Там будет мод, который находится в папке BPNX, и расширение для управления со SteamVR. Можно перемещать заменой, если просится. Далее нужно установить мод Nautilus, который позволяет менять настройки для модов, и засунуть его в BPNX плагин к моду Submerged VR. Затем можно устанавливать уже мой мод, также просто перекинув DLL-ку в папку Plugins в BPNX. Ну и все, после этого уже игра должна запускаться с модом, и все должно работать. Если не работает, значит нужно зайти в свойства и прописать здесь аргумент VR-мод OpenVR. Лично мне это помогло, у меня шлем Pico 4, и в нем не работали контроллеры без этой опции. Ну или все это можно установить просто паком, перекинув в пак в папку с игрой. Замена, если потребуется. Мод еще будет обновляться, будут исправляться баги, добавляться, может быть, какие-нибудь новые фишки. Ну а вы не забывайте подписываться на канал, на канале много интересных VR-прохождений, а все ссылочки будут в описании. Пока-пока!